По этому поводу у меня есть пару слов. Вы знаете, сколько человек в норме кашляет в день? 30, еще варианты. 15 раз. Как покурит хороший. 15 раз в норме кашляет в день человек. Последнюю неделю я кашлял намного больше. И, честно говоря, еще не до конца выздоровел. Вот. Много куришь? Неправда. Немного. Конечно, ладно, я ушел. Поехали. Передарит другим, вспомнит едва ли чего тот букет. Бросим лицо, слова богатстве. Вечера, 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 вечера. Выше за высшего, выше